Bien, bonjour. Alors, aujourd'hui, nous allons voir la tarte tatin. Сегодня, добрый день, мы будем видеть tarte tatin. Вы знаете, бил ошибка, бил два сестры. И они звали семья Tatin, бил Caroline и второй, я не так помню, non. И они бил рestaurant Sologne. Sologne est un riadom château de Blois, Meung-sur-Loire, Romorantin. Вот. И бил много людей на ресторан, и бил заказ тарт, просто тарт яблоки. И она упал, как яблоки бил первый, знаете, это как тартин джем и масла, и всегда джем, она идет, если вы упадет ваш тартин, она упадет на пол. И вот это что бил. И за эту ошибку как montage наоборот, мы будем делать сегодня эту recette. Вот. En hommage aux tartes tatin. Donc, comme vous savez, la tarte tatin, c'était une erreur. C'est-à-dire, en sortant du four, les pommes sont tombées en première, comme une tartine confiture avec sur du pain. Lorsqu'elle tombe, c'est toujours la confiture sur le sol. Donc on va faire le montage de cette tarte à l'envers. Alors для этого у нас есть яблоки. Alors сколько есть яблоки? Это по размеру. По размеру ваш аппарат. Donc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, надо смотреть. Вот лучше это делать так, потому что мы будем делать большой кусок, как по визуалу красивее, по вкусу, que карамель. Поэтому вот мы берем везде такой размер, que точно хватит на яблоки. Donc, pour savoir le nombre de pommes qu'il faut, il suffit de prendre sur votre plat le nombre c'est la complète en tour. On prendra par gros morceaux de pommes, de façon à ce que pour le visuel, ce soit agréable. Donc, on a 150-200 грамм сахара, тоже 150-200 грамм масла для карамель. Потом мы будем добавить на яблоки vanille, сахар et курица. Donc de la cannelle, du sucre vanillé, 150 grammes de sucre, 200 grammes, regardez. Et on prendra 150 grammes, 200 grammes de beurre. Voilà. Ensuite, nous avons notre пат, наш тесто. Voilà. Alors сейчас мы будем готовить яблоки, как потом карамель, и вверху будем ставить тесто. Вверху, да, не внизу, вверху. Не забудь, как это ошибка, как она упала наоборот. Donc, фруктов will permet на пол. Voilà. Donc, nous avons notre pâte qui viendra dessus notre préparation, sans oublier que c'est un montage à l'envers, d'accord? Et voilà, donc nos pommes sont prêtes. Наш яблоки почти готов. Надо еще чистить центр, но не проблème. Et есть couchette la chronique. Et il y a à manger pour les lapins. Avant de préparer notre caramel, nous allons faire donc la préparation de notre pâte au diamètre du plat. D'accord? Мы будем делать сейчас подготовить наш тесто, как она будет по размеру, диаметр наш посуд. Хорошо? Вот. И не забыть плонк, как не будем грязны и потерять время начистить. Вот. Наш яблоки подготов. La caramel скоро будет, поэтому я хочу делать сейчас тесто сразу на размер. Вот. И потом мы будем делать caramel сразу на наш посуд. Donc, on a toujours nos pommes qui sont prêtes pour notre caramel. Et on fera le caramel directement dans le plat. C'est pour ça que je vais faire de suite ma pâte au diamètre du plat.
qu'après il sera occupé avec le caramel. Donc voilà, notre pâte est prête, d'accord? On prend simplement le plat, d'accord? Et voilà, et avec un couteau, on va venir donc découper à 1 cm. Voilà, vous faites ça en gros. Vous faites ça en gros, c'est pas très important. D'accord? Voilà. D'accord? Et en gros, à 1 cm. Voilà. Et bien sûr, on enlève ce qu'on n'a plus besoin. Voilà. D'accord? Donc cela donne ça à peu près. Hein. On réserve. Et voilà notre pâte qui est prête. D'accord? Maintenant, on va faire notre caramel directement dans le plat. Et mobudim сейчас diet caramel srazu dies. Donc pour le caramel, srazu naplita. Hein, voilà, on fait fondre à feu doux. Hein, na slab ogon, naplita, voilà, et une spatule en bois, hein, et l'oshkan dériva. Voilà, d'accord? Donc on a 100-150 grammes de beurre et on va donc mettre notre sucre. Voilà, d'accord? On met notre sucre, littéralement, et on tourne tout cela donc à feu doux. D'accord? Voilà, à feu doux. On rajoute un peu d'eau hein, pour que notre mélange soit idéal. Hein, Nimnoga voda, hein, vous dites. Voilà, Nimnoga. Et nash caramel, vous dites. Et caramel, ninada ka convergi silni. Hein. Voilà. Когда он будет как шоколад, café-chocolat, muy stop. Hein. Voilà. Voilà. Donc vous voyez, hein, notre caramel prend forme. Не надо добавить сильно огонь, покажу, вот, так, вот и так. Voilà. Et on mélange. Вы будете видеть, как здесь, как есть шарик, это здесь, как будет формировать уже карамель. Поэтому в центр. Поэтому надо менять. Mélanger, крутить. Voilà, видите? Карамель будет идти. Это очень быстро. Когда он начнет как кофе, шоколад, мы стоп. Это type parachoc. Bleu, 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 bleu. Comme la lessive. Voilà. Alors je rappelle, hein, 150 g de sucre, chouchout voda, no chouchout, est à cap. Et masla, donc masla, bon, 100 g. Не дам много. А есть люди, они ставили лимон. Ну, лимон сегодня нет. Лимон можно для другой, для крем, как будет дать кислота чуть-чуть. Но лимон с яблока я не даю. Вот. Voilà. Donc là, notre caramel, будет. On va faire une réduction. Réduction est itina mige. Voilà. Et мы видим, что наша спатуль ничего клей. Это когда клей будет уже проблем.
Поэтому надо крутить постоянно. На немного минут, видите, он начинает как карамель. Ждем еще немного. Так он будет как кофе. Вот. Voilà, et наш карамель сейчас он готов. Вы видите, он как кофе. Voilà. Donc, что мы будем делать сейчас? Мы будем ставить просто яблоки на карамель. Хорошо? Voilà, наш карамель очень готов. Можно делать конфет. Это натуральная конфет, без химия, без колорant, без продукт. Voilà, наш карамель готов. Видите, так. Красивый, да? Оп, закрываем. Ставим сразу наш... Voilà, тут. Ok? Voilà. Видите, тут он начинал как... Voilà. Donc наш карамель очень готов. Voilà. И сейчас мы будем ставить. Сделаем почти на все места. Как карамель. Voilà. Хотите пробовать? Tu veux essayer? C'est bon? Но тут сейчас нельзя. Очень горячий. Allez, maintenant, наши яблоки.
Donc, on a nos pommes, d'accord, qui sont prêtes. On a notre caramel et notre pâte, d'accord. Et мы ставим просто, побольше круглей, voilà, мы ставим просто наш яблоки en gros morceaux, comme ça, видите. Voilà, hein, просто так. Et voilà, donc nos pommes sont placées, et maintenant on va mettre notre pâte sur notre préparation, donc caramel, pomme, et voilà. Mais avant, on va mettre наш канель, корица, sucre vanille, видите, hein, есть еще. Ну, потому что я хочу как красивее. Нормально можно закрывать все дырки, hein, вот, как полный. Ну, посмотрим. Voilà. Вот, мы закрыли все дырки, hein, потому что будет потом компакт. D'accord. Voilà. Allez, nage fiesta. Un petit coup de rouleau pour la redétendre. Hein, quelqu'un a bout de poudre. Voilà. Et on stavim ее вверху. Sucre vanille et cannelle. Voilà. Alors moi j'aime beaucoup la cannelle, j'en ai mis beaucoup. Ça va donner un bon goût avec le caramel. Hein, voilà. D'accord. Et notre pâte qui est prête. Et on va la mettre. Наш тесто так, и мы ставим внутри. Осторожно, как карамель уже холодна. И мы ставим внутри наше тесто. Вот, немного. Вот, видите? Вы делаете просто так. Voilà. Так, и вы ставите внутри. Alors не берите ничего с палец, потому что если вы сделаете дырки, и потом в центр, d'accord? Мы сделаем тут дырки, как камин, как дым будет уйти из пирог, тарт-татин. D'accord? Voilà. Вы сделаете маленькие дырки, как будет, hein? Deviner où идет. Voilà. Как чу-чу. Нету голос с утра у меня. Donc vous видите, hein, дырки тут, voilà, et тут. Поэтому мы спросим 1 сантиметр больше, как мы будем ставить. Voilà. Видите? Все закрыто. Et сейчас на духовку. Alors, variante яблоки, есть berry Черный принц, le prince noir. Voilà. Они как Канада, Франция, если кто знает Канада, они похожи по вкусу, не так сладка и не так мука. Или как голден, очень нежнее, кислота не нужна на тарт-татин. Allez, на духовку 220 градус и 20 минут. Смотрите, как красивый карамель. Это как конфет. Donc мы ставили на духовку 220 градус и 20 минут. Voilà. Вы видите уже хорошо, donc надо меньше, и крутить ее, как не будет гореть. Но не важно, будет наш пол, потому что мы сделаем наоборот потом. Вот. Важно, как карамель идет на яблоки, вкусненькие. Еще 10 минут. Voilà. Так. Пока на духовку мы готовим 2 доски на дерево. Один, где мы будем ставить наш тарт, и одна, как мы будем ставить наш посуд, и не горит палец. Палец. Один полотенце, второй полотенце, как мы будем крутить, как фруктов будет вверх. Voilà. И une spatule, как мы будем помог, если тесто или так, не так хорошо. Donc on prépare deux planches, une planche pour la tarte, une planche pour le plat vide qui risque de nous brûler. 2 serviettes pour les doigts
pour tourner, d'accord? Et une spatule qui va nous aider peut-être à décoller ce qu'il faut. Hein, voilà. Вот, почти готов, а? Почти готов. Я помню, если вы хотите знать, если это готово, вы просто на яблоки. Не так. Надо еще чуть-чуть и ниже температуру. Вот, видите, тут карамель. Вот, он блю-блю-блю-блю. Это опасно, когда мы будем крутить. Ну, я даю вам совет, как делать. И без риска. Вот, это готово. Тут это не, это просто флуоросвет на телефон. Ну, очень красивый, очень. Ну, вот что это опасно. Это сок карамель, это опасно. Donc, мы будем ставить сразу жирный, пломб. Вот. Крутим с полотенце и пломб. И потом наоборот все. Хорошо? Пример. Так. Donc, ваш бумага. Доска на размер на ваш тарт. Полотенце. И будем крутить. Donc, мы сделали наоборот. Вот что я говорил. Осторожно на сок. Сок яблока с карамель. Это горячее. Voilà. Мы ждем немного. Voilà, наша доска тут. Voilà. И смотрим результат, что будет. Смотреть сам. Voilà. Итак, это наш тарт татан. Очень красивая, очень круглый. Вот результат, мои любимые. Тарт татан. Потом мы добавим, можно еще мороженое, ваниль, вот, как гарнитур. И надо кушать тепло чуть-чуть. Вот. Шампанское или кальвадос. Voilà, мои любимые, ваш тарт татан.